Иногда тишина говорит громче слов. В шуме внешнего мира найти ее почти подвиг. Но в тишине внутри нас рождается настоящая сила. Мы так привыкли к постоянному движению, что забыли, как просто быть. В этом безмолвии рождается пространство для настоящего себя, не того, кто спешит, тревожится или борется, а того, кто просто существует. Тишина не пуста, она наполнена собой. Это пространство, где мысли перестают плутать, где дыхание становится ровным. В тишине слышно не только внешнее, но и внутреннее. Анатолий Ключевский, философ XIX века, говорил: «Истинное познание начинается с тишины, в ней раскрывается глубина души». Современный невролог доктор Елена Соколова отмечает: тишина – это не только отсутствие звуков, это состояние мозга, когда он переходит в режим отдыха и перезагрузки. Исследования показывают, что регулярные минуты тишины помогают уменьшить стресс, улучшают концентрацию и укрепляют эмоциональный баланс. Так тишина становится не только состоянием, но и практикой. Попробуй прямо сейчас. Закрой глаза, сделай глубокий вдох. Позволь тишине заполнить пространство внутри. Не борись с мыслями, просто наблюдай их, как облака в небе. Позволь себе побыть без слов, без требований. Только ты и тишина. Пусть это будет твоим маленьким островом спокойствия. В мире, который не умолкает, научиться слушать тишину – это настоящее искусство. Это искусство возвращаться к себе. И в этой тишине ты найдешь ту силу, которая не зависит от обстоятельств. Силу, которая всегда с тобой.